где клонится густая, непринятая трава, тихий домик, подрастая, прячет желтая ботва. Он, хозяин в огороде, враг мышей, вороник стаи, целый день по грядкам ходит, огородный подрастает. Двинет солнечные брови, скажет слово, скажет два, подрастает у моркови, у картофеля ботва. Он идет, свою бородку зажимая кулачок, узнает его походку, каждый листик и стручок. У него свои дорожки, всюду ходит, подрастает. Подарил цветы картошке и сказал ей: подрастай. Заглянул в куст гороха, посмотрел на огурцы. Что ж, дела идут неплохо, подрастайте, молодцы! Великан помидора он в пример поставил всем и сказал: ему я скоро не понадоблюсь совсем. А когда, встречая вечер, вспыхнет первый светлячок, надевает он на плечи свой стеженый пиджачок. В небе светится луна, в огороде тишина. Все уснуло в огороде, только мокрые от росы, подрастая, неслышно ходит, улыбается в усы. Даром время не теряйте, говорит тихонько он. Подрастайте, подрастайте, слышат овощи сквозь сон.